нее большие связи, у нее большие возможности. И я хотела свою дочь, чтобы она вместе с ней работала. Вот я пригласила Жанну домой и сказала, вот озвучила свою вот мысль, что я бы хотела, чтобы Жанна с вами работала постоянно. Она говорит, хорошо, посмотрим. Где. И здесь она стала говорить про свой проект. Что у нее есть хороший проект. Вот ей нужно сейчас немного денег. Вот, и через месяц она отдаст мне деньги. А я как раз до этого, буквально вот за неделю до этого взяла в банке деньги, по одному делу с зятем мы собирались один бизнес открыть. Но оказалось, что не так просто, надо, чтобы деньги немножко полежали. Это надо там пока в Китай съездить, туда, все. Вот. И у меня лежали эти деньги. Я говорю, Жанна, давай я тебе одолжу тогда эти деньги. 20 тысяч. Вот, она мне написала расписку на месяц. Ну, говорит, хорошо, давайте я напишу на 1,5 месяца. Мало ли что случится. Я говорю, да, конечно. Я в ней ни грамма не сомневалась. Она такая, производила впечатление, очень порядочная женщина, такой бизнес-леди, успешная такая женщина была в моем представлении. Вот. Я одолжила ей эти деньги. Вот. Она мне говорила про какой-то проект, но, вы знаете, то, что я была уверена, что она мне вернет через месяц, вот, я даже не вникала. Мне это было как-то безразлично, я просто знала, что вернет. Вот. Сейчас многие спрашивают, а вот для чего дала. Я говорю, не помню, вот что-то говорила, я даже не вникла в этот суть вот этого проекта. Мне непонятно было. Вот. Потом через несколько дней я начала ей звонить. Вот, Жанна, вот так и так. Она или сбрасывает, или говорит, мне некогда, я занята, я перезвоню. Вот. И, вы знаете, у меня зародилось уже такое предчувствие нехорошее. Даже тон голоса поменялся. Это не та Жанна была, которая была у меня в гостях, там сидела, там вся вот такая. И вот я уже молила Аллаха, чтобы скорее хотя бы деньги эти вернуть. Но вот мои вот эти худшие опасения оправдались. Она и через месяц, и через 1,5 не вернула. Потом несколько месяцев прошло. Она стала скрываться, сбрасывать эти звонки мои. Я обратилась в суд. Медеевский суд. Медеевский суд вынес решение. Вот. Ну вот, исполнительный лист, все есть это. Потом дала судебному исполнителю. И вот уже 9 лет продолжается. Я не могу вот, чтобы добиться, чтобы исполнилось это решение суда о возврате моих 20 тысяч долларов. То, что она сейчас позиционирует себя правозащитницей, такая патриотка, это все, это, знаете, это неправда. Это все. Вот я вот это хотела вам сказать, что людей хотела предостеречь, кто рядом с ней. Просто сказать, не верьте ей. Она мошенница, это профессиональная мошенница, которая столько людей обманула. Я когда ходила в Медеевский департамент судебный исполнитель, который находился на Маркова Тимирязева в то время. Вот судебный исполнитель Лаура мне вот вынесла кипу вот таких дел против нее. Представляете, там 7-10 дел было. Я вот не могу вот точно сказать. Вот. И она меня перекладывать. Масимова, Абакреева, Талгат. Талгат в то время работал директором крупного предприятия. Кто это? Аков Талгат. Ну, директор предприятия был. Ну, еще там много, банки. Вот столько людей она обманула. Вот. Представляете, это надо уметь войти в такое доверие людям. Вот до того так вот запудрить им мозги, что такие уважаемые люди, это не просто я такая наивная, так, может, простая, а вот такие люди, бизнес-акулы, можно сказать, да, поддались ее влиянию и отдали ей деньги. Вот представляете, какой у нее талант. Это не каждый так может. Вот я, например, попрошу вас 1000 тенге, вы мне не дадите, правильно? Вот, ну, я не могу так. А это вот столько людей. Это я сама знаю 7 человек, которых она обманула. Вместе со мной была и Фарида, Бибигуль, Булат Ага. Я даже, вы знаете, вместе со мной была ее сестра родная. Динара деген. Жанна, они близнецы, они очень похожи. И представляете, она вот ради денег пошла на такую подлость. Она воспользовалась документами этой Динары, взяла кредит, оформила на нее кредит, взяла деньги себе. Вот. Представляете, вот на что она может пойти? Это родную сестру вот так повесить на нее кредит. Она была вместе с нами. Вот Фарида, Бибигуль, я, Динара, мы все ходили как одна команда. Я помню, она еще смс отправляет. Ты мразь такая, вот так вот все это. Вот и теперь этот человек, вот такая
Вот она позиционирует себя патриоткой. Вот можете представить, вот, вот можно сказать, что она честная, что она порядочная, что она там болеет за проблему вот нашей страны, нашего народа, она ее так беспокоит. Нет, конечно. Человек с такой душой, с такой душонкой, да, такая вот аферистская, мошенническая, да, и вот сейчас ее возвели в кумиры, там преклоняются, там хвалят, возвышают, оправдывают ее. Это, я не знаю, это, вот они так же зомбированы, как мы когда-то были зомбированы, когда мы давали деньги. Если бы мне сказали, она такая, я бы не поверила, действительно. Я бы тоже защищала ее. Я сейчас буду более решительно бороться. Конечно, это просто, я считаю, что ее место в тюрьме. Она мошенница, это чистой воды.